Привет, с вами Барабарк, и сегодня мы снимаем Майнкрафт на версии 0.15.6, и сегодня со мной Свинка, так вы знали, да? Ну да, давайте начнем. Как помните, в прошлой серии мы строили дом. Ну да. Так, давайте зайдем в него. Так, наша личная комната тут. Кстати, а где верстак? А, да, точно. Ну ладно. Не. Все. Ну да, точно он там. Блин, а где? А, стой, стопэ. Помните, как мы нашли этот, как его там? Короче, остров, на котором много руд. Ну вот, я собрал все руды и спрятал их. Мой без съемки, потому что это, наверное, вас заскучило. Так, давайте лучше сделаем. А давайте, знаете как? Вы напишите мне в комментариях, какой лучше сделать меч. Кроме да нет, будет край, без края. Любой. Тупо любой. А может лучше устроить голосование? Подожди. Вот это меч. Ну да, вот. У меня сюда отвал. Кстати. Так. Доски, палочку положим. Последний. И идем наверх. Так. Ага. Я забыл, как... Вот, одну. Вот так. Погнали. А, кстати. Чё так туплю?
оставим тут. И тупо ничего не делаем. Вот так мы сломали. Теперь у нас 4 блока вместо 2. Так, как получилось, так и сделали. Серии мы забудем как-нибудь без серий. Уточка. Ой, какая уточка? Курятина. Заспавнился. Моя курятина. Да. Давайте я поставлю на паузу и пройду сквозь это. Вот я и прошел. Так, давайте, что там у нас? Мы с вами все тут добыли. Я не помню, напишите мне в комментариях, у нас был снег. Да. Сейчас поставлю на паузу и пойду поищу его. Ну вот, мы нашли с вами 10 снега. Давайте возьмем его. Так, взяли снег. Так и знал, что у нас был где-то снег. И вот он. Да, так и знал, что все это пропустил. А ты клон где? Не помню. Угу. Он тут. И тут ее нету. Тупо иди. Да. Да блин. Ага, вот она где у нас тыква. Ой, новая уже выросла. Как круто. 2 тыквы. Это что крутяк. Да ну. Ну, короче, я сейчас прибегу туда и все будет. Ну вот мы приехали, прибежали точнее. Ну давайте стоим. Да. Помощь. Осталось только поставить и... Да, и прокатил.
О! Вот, смотрите, мастер. Два. Пусть нам фармит снег. Да, нам сделали. Покедова. Ой, сменюшка. Я не знаю, что где. Так, вот мы сделали. Да, у меня факел был. Видите? Вот тут вот. Да, или нет? Тут был. Ну ладно. Так. Блин, а чё тут? Стойте. Да, тут переработать надо. Так. Знаете что? Пойду сейчас сделаю забор. Ой, кого забор? Порш. Железный. Нет, железный. Потому что делать золотые вещи. А потому что алмазные. Ну да. Ну тогда. Ах ты!
одного блока мне не хватает. Вот сволочь-то упал. Скажите, у меня, по-моему, был... Давай еще задумаем. Вот так вот. Вот что мы опасно с вами сделали. А, у меня все есть, да? Ну, пойдет. Следующее Майнкрафт выживание будет в обычном мире. Не в таком, как я сейчас нахожусь. А, в обычном. По-моему, так все дерево. Яблочко, например. Вот оно. Иди домой. Теперь я вспомнила откуда. Погоди.
Угу. Почти. Вот так вот. Так. Ну ладно, всем удачи, всем пока. С вами был Брыбашро. Ну. Ой, здесь как-то
здесь 92 дня, чтобы оставить след летом. Ты просто помни об этом, ага. Ровно целых 92